Самое страшное, когда мы в подвале бурили стяжку. Когда проверили, вроде бы было все хорошо, но так получилось, что мы быстро это дело сделали. Работали по три минуты. Три минуты бурят один человек, тот наверху ждет, потом наоборот, тот выносит, тот бурит. Вот когда дозиметрист говорит, что-то... Когда вы, вышел, парень говорит, что-то говорит так плохо мне заметили скотч, там за колонны светило 150 рентген. Масляное пятно, и там немножко мусора было. И вот там такое было. Тогда было страшно, конечно. судя по что на зубах такой привкус был. И головные боли сразу ощутили. И вот тогда стало страшно. Потому что радиация у нас невидима. Ее нельзя ни пощупать, ни, ни, потрогать, там, ни нанюхаться. Просто на зубах по истечению сколько поймал, вот, получается такой привкус.